Привет! Я Денис Шейхметов, основатель проекта Эфир.io. Сейчас попытаюсь простыми словами рассказать о самом нашем наукоемком субпроекте внутри эфира, об оценке качества пиара. Все мы покупаем телефоны. Кто-то покупает Samsung, кто-то Apple. Все мы покупаем газировку, кто-то покупает колу, а кто-то Pepsi. Почему кто-то из нас покупает колу, а кто-то Pepsi? А кто-то Samsung, а кто-то Apple? Действительно ли мы выбираем по матрице, или действительно мы считаем разницу в частоте процессора? Действительно ли вкус между колой и Pepsi, он действительно настолько различается, что для нас это важно? Когда мы приходим в магазин, мы берем банку колы и ощущаем, что праздник к нам приходит. И все вспоминают этот классный ролик, когда грузовички разноцветные заезжают в город, и мы наполняемся классными эмоциями. Когда мы берем в руки Samsung, мы чувствуем принадлежность к элитарному бренду, мы чувствуем себя успешными людьми, которые обладают крутым телефоном. И нам уже не важно, какие тактико-технические характеристики у этого телефона. Пиар – это та технология, которая позволяет современным компаниям конкурировать на уровне эмоций внутри человеческого мозга. Как современный пиар-специалист может померить качество пиара? Как можно померить качество эмоций, которые сформировал бренд в голове у пользователя? Сейчас выхлоп от пиара меряется только охватами. Мы размещаем ролик Coca-Cola на телевидении, считаем 10 миллионов просмотров и считаем, что это хорошо. Хотя на самом деле мы еще помимо количества просмотров и количества контактов должны еще посчитать качество и понять, а действительно ли те эмоциональные связки, которые мы хотели, сформировались в голове у человека. Наш внутренний проект «Оценка качества пиара» ставит собой задачу научиться измерять эмоциональные связки, которые формируются рядом с брендом внутри головы человека. Как мы это делаем? Сейчас мы не обладаем полностью всей цепочкой технологий, но тем не менее мы кусочно обладаем некоторыми технологиями, некоторые мы уже пробировали, они уже работают, но в целом мы идем к тому, чтобы научиться целочисленно измерять качество. Я расскажу о наших подходах, о тех методах, которые мы уже опробовали, которые работают, и тех, что нам еще предстоит опробировать. Почему вообще блогеры? Блогеры – это очень такая уникальная ниша, это контент, который висит в интернете, он общедоступен. В отличие от телевидения, его всегда можно зайти, проанализировать и все в нем померить. Поэтому блогеры для нас очень благодатная почва, на которой мы можем эту технологию оттачивать. Мы берем самый сложный случай, когда у нас есть видеоконтент, в котором блогер что-то проговаривает про бренд. Весь этот контент мы разделяем на три части. На текст, на голос, который произнес блогер, на аудиосопровождение и на какую-то картинку. Что можно сделать с текстом? На текущий момент наши технологии позволяют за 3 дня разобрать все тексты, которые произносят в последних 5 видеороликах все популярные блогеры, у которых более 20 тысяч подписчиков. Это около 170 тысяч блогеров, это на самом деле очень быстро, и это поразительно. Мы будем это делать еще быстрее, для нас это уже технологическая не проблема. Тем не менее, для каждого видеоролика мы уже знаем, какие слова употребил блогер. Более того, мы можем вычленить упоминания конкретных брендов и построить облако слов, которое упоминалось рядом с брендом. Слова бывают позитивные и негативные. Если мы возьмем просто ассоциативный словарь и посмотрим, с какими словами позитивными и негативными ассоциируются те или иные слова, мы уже сможем понять, какие слова более позитивные, какие менее негативные. И даже с таким подходом мы можем понять, позитивные или негативные слова в целом употребляет блогер рядом с брендом. И просто просуммировав их математически, мы можем понять некоторую процентную величину, насколько блогер говорит позитивно по отношению к бренду. И это уже круто. Примерно тот же самый подход на самом деле работает и с аудио. Мы знаем, что музыка бывает минорная, бывает мажорная. Мы знаем, что барабанная дробь, она к чему-то больше вдохновляет, чем медленная музыка. И темпы, тембры и другие музыкальные характеристики, люди с музыкальным образованием меня здесь поймут, они по-разному характеризуют музыку и дают людям разные эмоции. Более того, люди генерируют свои собственные эмоции, выражают примерно одинаково. Если человек напуган, он одинаково напуган в Австралии, одинаково напуган в Северной Америке. Он свою напуганность будет выражать одинаково, он одинаково надрывно будет кричать. И мы, неважно, что он будет скажет, мы поймем, что он напуган. Потому что все это идет с простой человеческой физиологии. Поэтому просто послушав, какой эмоциональный фон звуковой находится рядом с брендом, мы уже можем понять, какие эмоции несет тот или иной звук, даже не вникая в язык, на котором говорит человек. И эта штука тоже измерима. И мы сейчас вот эти гипотезы проверяем, частично эти гипотезы уже выполняются.
Примерно то же самое работает и с картинкой. Да, мы сейчас технологически не можем распознать все объекты на картинке, понять, как эти объекты с друг другом взаимодействуют и понять эмоции, которые складываются из этих взаимодействий. Но элементарно посмотрев на картинку и поняв, какая она больше позитивная или негативная с точки зрения цветов, мы уже можем понять, какой посыл хочет дать блогер. Никто не будет ужастики снимать в розовых цветах, ровно и наоборот. Светло и белый и светлый день никогда не будет страшно. Поэтому просто посмотрев на картинки, как на набор каких-то картинок, даже не на видео целиком, мы уже можем сказать, какие эмоции, позитивные или негативные, в плюс-минус, несет тот или иной видеоролик в привязке к конкретному бренду, как в окружении этого бренда. Ну и, соответственно, просто математически просуммировав эмоции, которые несет отдельно видео, картинка, отдельно звук и отдельно текст, мы можем получить некоторым приближением оценку того, какие эмоции будут фигурировать рядом с брендом, и понять, насколько эти эмоции соответствуют тому, что хотел сказать рекламодатель. Да, это некоторое приближение, да, сейчас это приближение не всегда бывает точным, но мы над этим работаем и делаем так, чтобы это приближение было точнее. Это намного быстрее и круче, чем анализировать эмоции у каждого человека конкретно в голове. Эта технология позволит в будущем массово анализировать выпускаемые эмоции у большого количества видеороликов, не привлекая человека. Это крутая технология, и я верю, что мы ее сделаем.